Друзья, всем привет! И многие, наверное, сталкивались с такой проблемой, как скрип деревянных полов. Это доставляет дискомфорт не только себе, но и также соседям. Только послушайте, как это звучит. И у меня появилась возможность показать, как это исправляется. Из-за чего вообще возникает скрип? Из-за того, что доска рассохлась, и она ходит по гвоздю, и во время трения возникает скрип. Я прибыл на объект и начал сразу делать демонтаж. Я снял 2 линолеума, под линолеум была ДВП и 1000 гвоздей. Все это пришлось демонтировать. Вытащили все гвозди. Такая коробочка, примерно килограмм, 200 грамм где-то. И чтобы исправить скрип, нам нужно доски притянуть к лагам. Для этого используем саморез по дереву, и так, чтобы саморез в лагу входил не менее чем на 5 сантиметров. Погнали закручивать. Входим в лаги между щелей. Они расположены 50 сантиметров друг от друга. И прокручиваем. После того, как я сделал демонтаж, я смотрел полы и сказал: Ира, у тебя жопа. Полы вообще неровные, нужно выравнивать. И мы пришли к тому, что постелим USB. Но полы деревянные, они шумные, передают вибрацию, поэтому решили использовать не шумоизоляцию, а подложку. Обычную подложку для ламината. Подложка Ахтон 3 мм. Многие знают, что это не только выравнивание, но и служит поглощением, то есть шумоизоляцией. Поглощает вибрацию от полов, поэтому мы используем просто подложку, так как шумоизоляция очень дорогая. Раскладываем подложку, на нее уже ложим готовый лист USB, и где проходят лаги, я карандашом отметил черточки. С другой стороны то же самое. Это нужно для того, чтобы USB тоже прикрутить к лагам. И где лаги, мы прикручиваем один саморез большой, еще один саморез, и уже по этой направляющей мы прикручиваем другие саморезы. Уложили лист и между щелей вставляем лезвие или что-нибудь подобие, чтобы не образовалось потом скрипов, если она будет ходить или немного наберет влажность. Если подложка может и пересекаться между собой, то есть соединение, то USB или там фанеру нежелательно так делать. Поэтому мы смещаем ее. У меня получилось где-то на 60 сантиметров. И ложим следующий лист. То есть вот эти соединения с этим не будут пересекаться. Закончил прикручивать USB. USB многие считают вредным, но не вреднее, чем фанера, ребят. И все эти вредные вещества выделяются только если ее нагреть, если вы ее
прикрутите в бане, в парилке, то она будет выделять. Полы не скрипят теперь. Шум поглощает, чувствуется, что глухой звук. Сейчас я попрыгаю, вы посмотрите. После того, как я застелил все, я сказал: Ира, пора пропылесосить, и я помогу застелить линолеум. Застелил линолеум, сделали пару тестов, попрыгал, побегал, все идеально. Кому было полезным это видео, подписывайтесь, палец вверх, комментарии. Пока, до скорых встреч, удачи всем!